Короче, Толян, ситуация такая. Бачок вот новый. Патрубки поменял тебе вот эти вот 3. Потому что они уже, как я тебе говорил, видишь, от этого нахуй еще раздуло. Вот они все от масла их разъело. Бачок новый, 2 раза промывал. Сейчас он работает на газе. Датчик температуры помененный. Шланги на газ тоже поменены. Но редуктор кто-то крутил. Вот здесь настройка редуктора. И не знаю, но скорее всего мне кажется, что мембрана уже устала. Потому что отрегулировать я его не могу. Максимально низкое давление, которое я ему дал, вот 1-1,5 бара, должно быть около 1. Потому что очень высокий впрыск, и он немножко переливает. Как бы, может быть, на ходу, если будешь ехать, будет нормально. Но скорее всего, что это замена редуктора. Как бы, если будет работать, нормально. Вот бензин. Переключаемся на бензик. Тачка работает идеально просто. Масло поменено. Вот эти 2 патрубка, которые были плохие. Второй там на печку идет, тоже кусочек новый. Как бы так. Ничего нигде не течет. Все сухо. Этот датчик тоже резиночка новая стоит. Вот так.